Спокойно. Хороший был бы я, друг, если бы я вел себя спокойно, когда ты в беде. Все нормально. Идем дальше. Значит, бой будет еще сложнее. Ром, ты едва держишься. Ага. Не волнуйся, я сегодня не твой день. Барабайки. Окей. И что же? Есть то, что нужно. Хватит с этим возиться. Ром-то. Ага, конечно. Вот так. И вниз. У меня есть то, что нужно. Давай заканчивай. Точно. Вот и все. Кинь. Сегодня не твой день. У меня есть то, что нужно. Ты достань это мне! Ради него я готов на все, на любые жертвы. Кажется, он очень недоволен. Или у него крыша поехала от злости. Берегитесь! Смотри, не зевай. Я не зевал. Ну, может, чуть-чуть, но больше не буду.
Я разберусь! Спасибо, приятель! Пропали, бать! Гей! Сегодня не твой! Гей! Ничтожество! Игнис в беде! Игнис! У меня есть то, что нужно! Ты в порядке? Спасибо, приятель. Что нужно? Громко! Быстрее, ребятка! Игнис! У меня есть то, что нужно! Thank you.
Я этого не допущу. Моя очередь, Промка. Давай, иди! Без пощады! Давай, Нор! Все. Хочу тебя огорчать, но нас больше. Услышь меня, избранный король. Исполни свое предназначение. Изгони тьму из нашего мира. Это для меня честь. Теперь я просто убью его. В детстве я терпеть не мог эту комнату. Да? А почему? Папа грустнел и становился серьезным, когда заходил в нее. Она наверняка напоминала ему о том, что уготовано его сыну. Осталось совсем немного. Ну что, идем, Нокт? Да, только погоди минутку. Промпта, покажешь свои фотографии? Конечно. Я бы хотел взять одну из них с собой. О, да. Конечно. Бери любую, какую захочешь. Фото в бою очень даже ничего. Жаль, не все места, где мы побывали, остались на фотографиях. Но это ничего. В камере места не хватит на столько снимков. Регалия – чудо, а не машина. Мы объехали на ней весь мир. Да, вне всяких сомнений. Без нее никакого путешествия не было бы. Помнишь города, где мы побывали? Магазины, куда мы заходили? И везде было что-то интересное. Игнис наготовил на целый пиршественный стол. В лагере у костра было здорово. А то возьми фотку, где мы дурачимся. Как насчет того снимка, где мы отплываем из Кайма? Наверное, лучшая фотография, где... Значит... Ты решил взять этот снимок. Точно? Да. Что это?
Боюсь, что вам не повезло. Ты хочешь сесть на трон? Увы, место уже занято. Слезай оттуда, Шут. Трон для короля. Ах, бедняга Нокт. Ты не представляешь, как долго я ждал этой минуты. Мои мечты о королевской крови сегодня наконец-то сбудутся. Смотрите, он живет только своей злобой. Обида она такая. Он сидит на троне? Да, но скоро слезет. Престол мой по праву. Что ты? Им не место на этой битве. Здесь сражаются короли. Сюда, Ноктис. Все кончено. Принц когда-то был таким непутевым и беспомощным. Готов ли он теперь сразиться за свою корону? Не подведи нас. Это начнется игра. Нет, игры кончились. Ну что? Значит, ты избранный король, но ты был избран в лучшем случае вторым. Yeah!
будешь готов сразиться. Не король, а то название. Я сильно зачарован. Неужели это все, что ты можешь? 10 лет прошло, а толку ноль. Вот и конец. Ничего, это еще не конец. Ну что ж, ты со своим кристаллом против всего того, чем я стал. Сила света! Вот это уже король! Война на истощение, значит. Короли былых времен смотрят на тебя, призывают тебя в пучину забвения. Но когда умирал твой отец, тебя не было рядом. Ты развлекался с друзьями. Когда умирала твоя невеста, ты валялся ничком и смотрел, не в силах помешать. Думаешь, 10 лет — это много? Для меня это ничто. Я многие века жил во тьме. Yeah.
все кончено. Все кончено, Ваше Величество. Как ты поступишь? Изгонишь демонов и восстановишь мир? Вновь вычеркнешь меня из истории? Теперь ты сможешь упокоиться с миром. Закрой глаза. Навеки вечные. А, я буду ждать тебя по ту сторону. Прощаемся. Да, пора. Твой выход. Вперед. Промпта. Гладио. Игнис. Выше голову. Друзья, все в ваших руках. Береги себя. И удачи. Час пробил. Я дома. Я не сдавался. Путь мой был долгим. Но теперь я готов. Спасибо всем вам. Луна. Друзья. Папа. Вы навсегда останетесь в моем сердце. Короли Люциса.
Наконец-то все кончено. На старт. Внимание. Серьезно? Толкай! Что ж ты такая тяжелая? Быть не может. А ты что думал? В сказку попал, принц Ноктис? Сами виноваты. Да ладно, мелочи жизни. Надеюсь, это не дурной знак. Гладио, одна просьба. Что?
Толкай машину сам. Один, что ли? Да ты и не заметишь, если мы перестанем. Знаешь что, Промпта, даже не думай. Лучше побереги дыхание. Игнис, меняемся. Да мы же только что менялись. Нокт, сейчас моя очередь. Ага, его. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stay, stand by me, and darling, darling, stand by me. Вы вообще ее толкаете? Изо всех сил! Всем, чем можем. Еще немного и прибудем. Смотрите! Что? Вывеска! Там, впереди! А я уж было решил, что мы почти на месте. И? Это все? В общем, да. Мы все в сборе у костра. Давно такого не было. Лет 100. В общем, я давай.
Знаете, черт, надо же, как это трудно. В общем, я ведь уже решился. Знаю. Это последний раз. Я смотрю на вас. И это... это невыносимо. Да, так оно и есть. Ты все правильно сказал. У меня слов нет. Парни! Парни, вы лучшие! Луна Фрея. За то, что ты передала кольцо Ноктису, спасибо.
хотя он весьма своенравен, я им очень горжусь. Желаю счастья вам обоим. Спасибо.